Yeah, experience life as I know it, uh, step in my shoes, uh, uh I wake up to alarm in the morning, today I'm into making moves hey, yo, I'm all late. my break is fast, and what is more, it's more. I eat it as I listen to Comega and I'm out the door I get your bus, jump a turnstile, take a seat in the back of the bus The cuts in the break beat in my eye, river as we pull up Короче, ребят, я думаю, уже многие догадались, что мы будем снимать на секонде. Это правда? Да, это секонде. Суть задания в том, что у вас у каждого есть по На эти 100 гривен вы должны одеться. Но есть два важных момента. Первое, в этой одежде будет наша фотосессия. А, одежда... А вы покупаете полностью на сайте, кроме, естественно, обуви и белья. второй вы одеваете друг друга. А, <диках writers> мы же ребенка <_zor> решаем, кто кого одевает. Но суть еще в том, что. Тих, тих, тих. А суть еще в том, что у нас одиннадцать, и одна девочка будет двоих одевать. Я не Свои деньги, по-моему, своё. Поздравляю! И ищи свою карточку. И забирай свою фамилию. Мне две, да? Да, тянешь две. Бегать мы все вместе будем я как? Я говорила, понимаешь? Еще одну тянешь. Это я. Еще одну тянешь. Нет, я не, тяни, забирай. Ага. Да? Супер! Yes! <срочность> а народ, всегда помним о конкуренции. А, суть в том, что судьи будут оценивать образ, который на вас, но образ не совсем от вас зависит, потому что одевает ваша конкурентка. Хорошо. Мне кажется, то, что мы одели другого типа совсем плохо или как? Ну, это вам решать. <плотворчание> <плотворчание> Раз, два, три, поехали.

И мне можно вот эту мальчику 20 25 давайте. Не, вы дайте мне 10, и она там вы разберетесь. Вы будете должны 2,50. А, сколько? Он работает, подождите. Он не работает. А вот это? Давайте вот эти два.

Я давай с А я напоминаю, что обувь вы не убираете, обувь ваша, у вас есть 21 минут, вы она должны прямо И она начинается прямо сейчас. Это, парень, течение. парень. Вы понимаете или нет? Настя, кто вам разрешает фотографировать нас? Снимайте, пожалуйста, себя. Настя, не Настя. Не Настя. Не, не Настя, нет? ну, короткая, черная. сама. Она, она <'я> трошки шлифается. <'я> По пляжу. Минута пришла. Да, давай. Можно? Розовый пляж. Все, давай. <'я> грудь выпада. Грудь не Может, Я обрастила себе. Боже, <'я>

сказала, что она любит стразиками. Боже, это мне нужно еще и двоих. два нужного образа О, Можно? Мне можно мужскую рубашку, я не против. Я, я пойду на выход. Ну, это так, отклала поки. Боже, як його тут багато? Ну я просто типа не була. <гум> просто <та шо>? <рогу> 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 Я не знаю, я його візьму, вдруг і воно їй понравиться, і ну подивись, просто тіпа, якщо брати це, можна купити якийсь зараз поясок. Де воно? Щоб у неї спитати, вона кудись обігла. Я, я просто в шоці, чесно кажучи. Чого ти, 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 ти? Ти, ти, ти ходиш за мною? Мужик ще Чого Ти не ходиш. Ти спокійно вибрати щось. там. О, за это стиль. Стильно можно молодежные не покупают. <крухи> Мы трое туда влезем. <ч humans> <крухи> Давай шапку. Шапка. Ну, це кепка, кепка, ні, нам не написала шапку. Ні, де, треба капелюх. Капелюх. Ви десь бачили капелюхи? Капелюха. Знаю. Ну, Илья, давай, давай руку возьмем. Нормальная тема. Спасибо. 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 Не падай, женщина. Вы на секунде когда-то были? Нет. Это нет, первый, первый раз? в жизни, да. Сегодня Миндзи. А я на лесу никогда не была. <свистит> сегодня первый раз тут. Честно, я трохи в Ну, чтобы вы понимали, можно... <свистит> Роша, много <свистит> Вы думаете, она не убьет вас за <свистит> <свистит> Ну, я, когда вышла из ВИЗа, короче, поняла, что не. не заплатила за заплать. А, да. <свистит> <рагает> І тепер ми боїмося. <схай> І головне, щоб ще в тюрму не попасти. Бо у нас вже там грозит, це вже кільмінає... І давно ви займаєтесь мабуть. Uh, НПУ навчило. НПУ <схай> навчило. <схай> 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 я, я просто люблю, ну типа, в принципі, ну, <схай> <схай> <що схай> дорого. Дорога була. Ні, я за це не Немного вещей. У вас последняя минута. Нет, надо, надо просто лайтовое, обычное какое-то дело. Так, выйдите отсюда, пожалуйста, я вас просила. Мы уже договаривались, да, нам выйдите, уже разрешают. Высаживайте нам работу. Девочки, так, снимайте нам дальше. Вы рассчитали? Да. А Да. А 43 надо? Вы каждый день на секонд ходите? За Панамой. Как мы хватали, да. За Панамой можно сходить, На сегодня нет. Ну вы довольны? Вполне. Мы в Азарте, да. Мы Вернемся сюда еще. Посмотрим, что нам даст на Пойдем на мисс в этом. Вообще фаворит это падал. Нам тоже предлагали. ее Она Что думаете вообще о первом съемочном дне, об этом проекте? Первое впечатление об этом нет. Насправді дуже прикольно те, що студентська рада у нашого університету взялася за новий формат МІС НПУ і все-таки з типового конкурсу краси вирішили зробити щось нетипове. Ну Там мені теж кажуть, що студентська має так трешово і проходити. Не тільки, щоб були лише пари. У нас іще все дуже круто. Мне все понравилось. Новые впечатления, новые знакомства. Первый раз побывала в том месте, в котором мы были сегодня. Это интересно на самом деле. Мне понравилось. Я такого раньше никогда не пробовала. Даже в один ни разу не была. Вот приоделась относительно недорого. У нас, кстати, образ 9 гривен называется. У двоих? Да. Ну, значит, прикупили мы сегодня шмот. Вот. Ну, нам понравилось, да было здорово вот так все перебирать. Э, когда яркие вещи, темные вещи, спрашиваешь, думаешь, что вещь дешевая, оказывается, что она очень дорогая, а потом берешь какие-то классные джинсы, тебе говорят, а, они стоят 3 гривны, и ты такой, да, есть! Yes! Просто когда ты понимаешь, что это стоит 3 гривны, это как проезд троллейбусе, то немножко оно и надевать на себя как-то не особо хочется, но в итоге ты в этот кураж и понимаешь, что на самом деле э, это просто что-то новое. Такого еще правда не было. И почему бы не попробовать? Да, ты боишься выглядеть глупым, но в итоге получается такая целостная картинка, что ну окей. И мы с нетерпением чекаем уже на выход. наступного завдання. Так, новое завдань. Блин, это реально круто. А, ну что, гангстеры, тут прилетела инфа, что вы не украли шмотки секонда. Расскажите нам об этом, пожалуйста. Мы минтовку, кстати, уже заяву написали, так что давайте признавайтесь. Ну, ну вообще могу в чем признаваться. Я первый раз там из-за того, я просто не знала, где расплатиться. Так получилось, что она оказалась в кармане. Но я, если честно, не хотела. Ну, правда. Нет. А вы что скажете? Життя заставила, что сделаю. Мы на Ну все, забираем их в ментовку. Ребят, покоим их.